Здравствуйте! Вас приветствует народный артист России Лев Григорьевич Горелик. Я клоун, я затейник, я выбегаю на манеж не ради денег, а просто ради смеха. Вот это клоун, вот потеха, вот чудной. Быть может, когда я вот одной печалью станет меньше у кого-то, выходит ровным счетом. На свете больше станет радость одной. Я клоун, веселый клоун, я этой шапочкой навеки коронован. Но разве я не прекрасен? Вот это клоун, вот потеха, вот чудной. Давайте поля сражений объединим в один манеж для представления.